Компрессор кондиционера на BMW F10 пятерку. Клиент перед установкой решил его проверить. Клиент привез компрессор сам. Электромагнитная муфта исправна. Шкив компрессора и вал компрессора свободно вращается. Будем делать дефектовку. Снимаем муфту. Сейчас снимаю. Визуально муфта в хорошем состоянии. Ну, вот самое интересное. В компрессоре масло черного цвета. И видны следы износа цилиндра поршневой группы. Этот компрессор грелся. Его состояние неудовлетворительное. Видны задиры на поршнях. Данный компрессор придется менять.